і попадаєш на таку саме хрінь. Бачите, треба приграти, щоб її нормально достати, щоб зачистити безкаверний слой і наклеїти ласку. Ну, воно то підпрацьовує себе, коли маленький поріс. Воно самозатягується, до монтажки, можете доїхати, але коли серйозний поріс, саме чого не спасає. Тож, треба так попрацювати, щоб до такого зачистити до ідеалу. Зачистила гарно. Зараз намажем клеем. Пишем феном, поднимемся на сочини. Так, хрень. Истинный. Если что края прилипают, то все ок. А я вижу, уже чувствую, что прилипали краечки, потому что все латочки вот эти полупластыречки. Ну, в принципе, свойственных приклеивания краеч, чем обычные упачки. Им я точно больше доверяю. Все же сейчас похоже, на правду раскатаем роликом. Кого? Суперклей, давай. Так, суперклей еще по краям. Наверняка. Замыли вот так, что нельзя. Да там. Во. Нажали, Василь. Так, как для себя. Для чего же я пусть и не Надо куплять. Альдем пошел. Ты хуй, блядь, вы на блядь. Да, пошел. Затягиваем, давай, давай, на